В июле инфляция творила чудеса. За месяц она выросла всего на 0,5%, а за последние 2 недели цены и вовсе не двинулись с места. Падали цены на хлеб и яйца, дешевели фрукты и овощи. Причина – лето и хороший урожай. В августе и сентябре инфляция составит 0% или вообще уйдет в минус, считают экономисты. Все из-за того же фактора сезонности. Но передышка будет недолгой, и в конце года инфляция наверстает свое. Серьезных предпосылок для снижения темпов роста инфляции сейчас нет. Зарплаты и пенсии продолжают расти, а злополучный антиинфляционный план правительство в который раз отправляет на доработку. К концу года инфляция составит 12%, считает Минэкономразвития. Эксперты называют такой план нереальным и добавляют еще 2%. Та инфляция, которую считает Росстат, сильно отличается от той, которую чувствуют на своем кошельке россияне. Так, в прошлом году они жаловались, что инфляция составила все 20%, что в 2 раза больше, чем по официальным данным. В рейтинге стран по уровню инфляции Россия находится в нижней части списка. И хотя догнать лидера Израиль нам в этом году уже точно не удастся, но и покупать связку бананов за несколько миллиардов местных долларов, как в Зимбабве, россиянам тоже не придется.